Доброго ранку, вітаємо гостей в нашей студии. Эдуард Ява, директор Бюро металлового джаза Бернта, Сергей Колчин, Солист гурту Мечта, выкладач мистецького факультета КДПУ имени Воначенко, музыканты, ну, ведомые, в принципе, люди на заводке, там, каких-то Человек, который делает из людей певцов, я бы так сказал. То есть вы не умеете петь, ну, это лично о себе. А, ну, рассказывайте, когда концерт, что за концерт, как всегда интересный, я так понимаю. Ну, смотрите, в принципе, концерт будет вот в эту пятницу, буквально завтра в 19.00 в белом зале ресторана «Парадис» будет звучать нетленные хиты Юрия Антонова в программе «Помни, не забывай». В сопровождении вокально-инструментального ансамбля «Мечта» будет петь и исполнять Сергей Колчин. Поэтому... Сергей очень похож на Антона Да, да, поэтому я считаю, вот Сережа об этом более подробно расскажет. И про коллектив, взагалі, які и какие песни можно будет можна буде и чем можно будет спевать, я знаю, вы любите, робити так все вместе. <свистак> <свистак> ну, мы посмотрим по публике. Угу. Я надеюсь, что вот это вот все вместе это обязательно должно быть, потому что песня Юрия Антонова знают все, на на них выросла, наверное, уже не одно, а, я так думаю, два поколения целых и, и... несколько. <свистак> да. Несколько. Так. <свистак> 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 И очень, конечно же, трудно было отобрать из такого огромного количества песен самые нужные шлягеры. Ну, отобрали. Хотелось бы побольше, но как бы, время, к сожалению, не резиновое. Будет звучать порядка 18-19 песен точно. Вот вот. Ну, избранные хиты, класс, классика. Любимая классика идет нескольких поколений, которые знают на память практически все для меня очень странно. Эдуард всегда приходит с, каким-то вот тяжел, такой тяжеленькой музыкой, а в этот раз такая более легенькая. И сегодня тоже нет, нет, нет. Нет. А, я думаю, что это не бы Вот же подвох. Хотел бы подчеркнуть. 20 числа во вторник. Впервые в Украине наследники сепультуры из далекой-далекой Бразилии, страны полны диких обезьян. К нам приезжает замечательная команда, молодая команда, самая перспективная, наверное, в Бразилии. В рамках большого тура по Европе Висрал Слоут играет трэш и дес метал. Это вы. Хороший, хороший, плотный звук, хорошее плотное звучание, умеющие играть, умеющие петь. Да, в своем направлении, да, тяжелое. Но раз в году можно себя побаловать хорошим, качественным трэш. А Хорошей плотной как музыки. У вас Посмотрите. получается нормально, нормально. контраст. Антон, Это и в провокаторе во вторник в 19.00. Замечательные бразильцы из страны диких обезьян. Ну, для всех желающих можно зайти в Facebook, послушать, там есть официальное видео. Хотел бы подчеркнуть, всего два города на Украине. То есть мы и Тернополь. Все остальное по Европе. Австрия, Польша, Венгрия. То есть реально хороший тур. У них был большой тур по Южной Америке. У них большой тур по Европе. Ну, сами понимаете, из далекой стороны сюда не привезут левую команду. Поэтому рекомендую. Во вторник 19.00. Чесно кажучи, коли кажуть по Європі, по Америці здається, що квитки на цей захід будуть просто шалено дорогі, чи в принципі ми зберігаємо свою цінову да, позицію. Да. Как? Тут вони не ставлять целью заробити шалені кошти, тут іде більша популяризація жанра. Они освоюють нову територію, нову страну, причому mm -hmm. не одну. Для них це в новинку по першому счету. Поэтому бренд, который их ну то есть, ну не а піддержувати. Вот, они больше заинтересованы как бы, в новом рынке, в новой аудитории. Mm -hmm. Поэтому тут доступные цены на билеты реальные. То есть, сколько? Ни, ну, в, чуть больше, чем цена на билет в кинотеатр. А в пределах ну, то есть. Ага, ну, в принципе, разум, это взагал, да, да, за, живу, да. за живое Живой концерт, це... причем будет, будет на разогреве, ну, как бы в саппорте наша кирганская команда Дениса Федоренко. То есть хороший такой тоже добротный, брутальный такой трэш-метал. Ну, то есть рекомендую для всех поклонников хорошего плотного звучания Щодо що моїх плотного, вподобань, да. то я краще повернуся до, до концерту, який да. вже буде завтра, 16 числа о 19.00 Парадізі. Я думаю, що, як завжди, після цього залишаються люди відпочивати далі, чи в принципі концертна програма. і Дякую до побачення. Ні-ні, дискотека п'ятниця все-таки не робочі як Хардіс Бідло, Тому рекомендую прийти посетити концерт. І після концерту в хорошому залі, в хорошій компанії. потанцевать, потан, легкую танцевать. Я так понимаю, что вот этим мероприятием во вторник заканчиваются, так сказать, все концерты 16-го года? Ну, У как Эдуарда бы да, Бернагина. как бы да, в этом, в этом направлении, Я в, этом, в этом, да. Хорош такой, Мощный точка, просто, так сказать, да. такая. Вы, вы знаете, вперше чуем про гурт «Мечта». Мы знаем окремо там Сергея в дуэтах рисоманитных, соло да. и так далее. <крыл> гурт «Мечта», кто там? Гурт «Мечта». Барабаны, стриж Рокеры знают Гитара Руслан Федосеев Рокеры знают, Рокеры. Рокеры знают. <laughs> <laughs> да. Клавишная, Я так бы назвал Это мозг нашего коллектива Замечательный музыкант Дмитрий Еремин Бас Гарри Костахов В принципе команда Собранная, сыгранная Все их знают Под разными именами Я имею в виду эту команду с ними приятно работать. Это действительно мечта. Работать с такой Ну и пятый командой. участник этой команды. Сергей Колчин Вокал. Рокеры <свят> да. <свят> да. <свят> да, Ну, спасибо. Мужчины, господа, музыканты. Приходите. Э, приходите, да. Давайте напомним, 16 числа, в 7 часов вечера. парадис да. 16 числа. Да. Ресторан «Парадис», 19.00. Песни Юрия Антонова. Приходите, да, И 20, и 20 числа. <свят> наследники лютые, наследники секультуры. молодая команда из Бразилии, Слоутер, играющий трэш и дес метал. Крепкое завершение сезона. До встречи. А мы завершим. До скорой встречи. нашего. <свят> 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 да. И увидимся уже после следующей рубрики.